Вот и мои ручки. Вот и мои ручки. Это потому что я нарисовался теплым одевалкой. Что ж, новый день. Мы с Сонечкой идем. Соня у нас кашляет, все никак не выздоровеет, поэтому я с ней провожу время, стараюсь максимально это делать спокойно. Как бы есть работа, но я просто расслабилась, и вот как получается, так получается. В общем, так. Мы идем в поликлинику сдавать анализы очередные по беременности, которые, соответственно, там положено по сроку 20 недель. И сегодня хочу такой как бы мини-влог, что ли, о нашем беременном. Один день из жизни беременной Кати, скажем так. С маленьким ребенком, 5-летним почти, с работой, со всеми делами. Вот. Поликлиника у нас, слава богу, рядом с домом, недалеко идти, минут 5-10. И вот мы с Сонечкой вышли, сейчас время 8:40, и мы с ней идем в поликлинику. А потом пойдем завтракать, так как я иду сдавать кровь. Я не знаю, надо, можно, нельзя кушать было. На всякий случай я не покушала, в принципе, я и не успевала, и покормила только Соню, и то чуть-чуть. И потом сейчас дадим анализы, и пойдем в кафе. Прям сюда кошечку. Смотри на мамку. Красота моя. Ну все, мы идем завтракать в кафе, как говорит Соня. В Кишиневе наконец-то солнышко вышло. Аж не верится, что такое ясное, светлое небо, потому что у нас весь март месяц были дожди, пасмурно, сыро, холодно. Уже даже моего мужа, который всегда такой позитивчик, у него тоже какая-то депрессия уже была. Думаю, что скоро все наладится. Пришла весна, солнышко. Все здоровы, все хорошо. Это самое главное. Они, конечно, в Эндис, сеть знаменитая в Кишиневе. Это я говорю для тех, кто не знает, откуда меня смотрит. Остальные все знают. Здесь вот завтраки. Я думала выбрать еще что-то из завтраков, так как еще время подходит. Они до 11 или до 12, по-моему, принимают завтраки. Ну, что-то я не знаю, мне только вот это привлекает из всего, что здесь есть. Это все виды завтраков. Либо из вот такой сэндвич заказать. Но это уже не завтрак, а закуски. Когда у тебя дочь называется? Как мы ходим везде и всюду. Короче, в итоге я определилась вот с этим. Выберу такой себе сэндвич с курицей. И мне кажется, это будет посытнее, потому что здесь просто омлетик, салатик, никакого мяса, ничего нету. И я не наемся. Яблоко кто хочет? Какое яблоко, когда у нас тут мороженое, пап, ты чё? Так, все, мы мужа отвезли на работу, он с нами приехал, потому что мы на анализы и в кафе пошли пешком. И наш папа освободился, нас забрал, и мы отвезли его на работу. Теперь забрали машину. Сонечка там улеглась уже, наверное, уснула, но надеюсь, что не успеет. Потому что позвонила бабуля, которая всегда нас выручает, и сейчас я Соню отвезу к маме, чтобы с ней не возиться, потому что у меня работа появилась немножко на сегодня. Надо отправить заказы по разным райончикам, что-то за город, что-то по городу. И есть еще одно место, куда мне надо успеть обязательно заехать сегодня. Расскажу попозже, куда я еду и для чего. И вот так вот. Конечно, солнышко на улице сильно радует, и настроение совершенно другое, нежели когда дождь, холодно, ветер. Так-то приятнее работать.
ну что ж, вот то, для чего я еще ездила в одно место. Эта посылочка приехала ко мне с Испании. Так, это, знаете что? Это я ищу новые продукты для того, чтобы привозить в Молдову для рынка нашего молдавского, для наших кондитеров. Это мне Соня с утра пальчик лечила. Так, ну и в общем, прежде чем что-то везти, конечно же, это все надо пробовать. Я не буду сейчас тут рассказывать, конечно, всем, что я везу пробовать и так далее, но, в общем, чтобы вы понимали, все продукты, которые приезжают и продаются в моем магазине, то все они предварительно вот таким образом опробованы. То есть производитель мне высылает посылку с пробниками. Я все это дегустирую, даю на пробу, изучаю, мониторю рынок, насколько это вообще интересно и актуально нашему рынку. И потом мы думаем, привозить это, импортировать или не импортировать в Молдову. Так что вот так. Приехала домой. Соня все еще у бабушки. Лексус, наш котик, пришел ко мне. Мне еще осталось несколько дел, но уже дома под пледиком и с чаечком это делается куда приятнее. Время 4 часа, я за Соней поеду ближе к 8, поэтому пока уже в таком лайтовом режиме отдыхаем и делаем дела. У нас еще есть карамелька наша, новая кошечка. Мы открыли сезон пикников с Сонечкой. Это любительница пикников. Возле дома на озере мы пришли. Купили в магазине всякой дряни. Там сладости, все такое. Бананчики, водичка. Вот. И чуть-чуть отдыхаем. То немножечко напряжный месяц выдался. Мы снова на пикнике, да, Сонечка? Уже, правда, в другом парке, не возле дома. Приехали в Дендропарк. Тут рядом у нас детская площадка новенькая. Соня бегает туда-сюда ко мне. Ну и тут мы из дома взяли всякие там печеньки, я сегодня готовила. Это у нас тут бутерброды там с паштетом. В общем, водичка, все дела. Опять пикник. В общем, Соня у меня все еще дома. Уже практически месяц дома. Вылечиваемся. Не похоже на болеющего ребенка это. Так вроде с виду. Но у нас сумасшедший кашель. Вкусная печенька. Так, сейчас расскажу историю с нашим кашлем. Мне так не хватает штатива, чтобы поставить вот телефон и разговаривать. Очень не хватает. Блин, солнце сейчас светит прямо классно. Я буду в очках, наверное, говорить. В общем, я заказала штатив, скоро он уже должен вот-вот быть, так что скоро буду, наверное, больше снимать, и мне это будет больше нравиться, потому что держать телефон не очень удобно. В общем, по поводу Сониного кашля. Соня заболела еще в конце февраля. Где-то 24 февраля она дала температуру, невысокую температуру, там где-то по 38. Несколько дней температурила, в садик не ходила, потом температура прошла. Не помню уже, что-то там давала ей, конечно. И вот отправила я ее в садик. Она походила какое-то время в садик, несколько дней. Так, покашливая немножечко. Ну, кашель такое дело, что если сидеть ждать, пока пройдет весь кашель, можно очень долго сидеть, лечить ребенка. Поэтому как бы я ее вылечила, уже понимала, что она не заразна, она там слегка покашливала, и вот я ее отправила. Она ходила, этот кашель что-то начал усугубляться. И вот она кашляла. Мы ходили к врачу, нам сказали, что это был вирус, и вот аллергическая реакция после вируса такая. И мы пили от аллергии, там лечение принимали, которое нам назначили. Принимали. И параллельно водила в сад. Ну, короче, у нее такой уже кашель начался, что уже в саду стали говорить, что она кашляет, как бы сидите дома. Мы стали сидеть дома.
Как бы я давала все то лечение, что нам давали от аллергии, оно не действовало. Я опять пошла к этому же врачу и говорю, что не работает. Она все равно кашляет. Я прям по ночам плохо сплю, потому что она кашляет. Вот. И врач сказал, что все равно это аллергия, она так долго проходит и так далее. Аллергическая реакция после перенесенной вирусной инфекции. Вот такой ставили нам диагноз. И опять лечение от аллергии, немножко там видоизмененное. В общем, я его опять принимаю. Не я, а Соне даю. Соня принимает. И все равно ребенок кашляет, я не знаю. И решили пойти к другому доктору. Тоже хороший доктор, там с большим опытом работы и все такое. Пошли к другому доктору. Самое интересное, что и один, и другой педиатр слушает ребенка, и никто ничего не слышит, никаких хрипов, никаких, дыхание, легкие, все хорошо, сатурация там хорошая и так далее. В общем, и другой доктор ее тоже слушает, ничего не слышит. Я думаю, боже мой, никто ничего не слышит, но ребенок сумасшедший кашляет. И этот доктор второй, которому мы были, сказал, раз не слышно ничего, давайте сходите на рентген, сделайте рентген, посмотрим, что на рентгене. Или сделали рентген. На рентгене сказали, что у нее пневмония, прикорневая пневмония там с одной стороны, не знаю что. Я потом так посмотрю. Хорошо. В общем, мы пошли опять на прием к этому второму доктору. Он говорит, пневмония сразу. Он даже не особо рентген сам разглядывал. Он посмотрел на заключение врача, который там на рентгене сделал заключение, что пневмония. И сразу такой, вы знаете, как лечится пневмония. Это антибиотик, это укол и так далее. И предложил нам посещать больницу, и чтобы ее не колоть, ее в попу, поставить катетер. И через катетер ее капать через капельницы, антибиотик. Вот, мы, в принципе, уже были готовы ложиться в больницу. Но я спросила, а может быть, мы сдадим анализ крови, посмотрим по крови, как там, что. Он такой, да, конечно, мы кровь сдадим. Но когда будем сдавать кровь, сразу же поставить катетер, начнут капать антибиотик. Получается, что смысла с этого анализа никакого, потому что, чтобы он там не показал, в любом случае тебе антибиотик колят. Вот. Тут началась такая дилемма, потому что мы снова написали врачу, к которому ходили в первый раз, выслали ему снимок, заключение врача, и первый врач, к которому мы ходили, сказала сдать анализ крови. То есть с утра пойти сдать анализ крови. Тоже сказал сначала, что это прикорневая пневмония, но нужен анализ крови, так как по крови там будет точнее видно, есть воспаление или нет и так далее. В общем, мы с утра... У меня было сложное утро в том плане, что надо было принимать решение, потому что один врач нас ждет уже в больнице ставить катетер и колоть антибиотики, другой говорит, ни в коем случае антибиотиков не надо сдать анализ крови и там дальше посмотрим. В итоге решили, что мы попробуем без антибиотика обойтись. Антибиотик мы успеем всегда вколоть, потому что у нее как бы состояние не такое, что прямо она там, не знаю, при смерти, надо экстра меры какие-то принимать. Решили попробовать так. Пошла, сдала я с ней анализ крови, пошли к первому опять врачу, который сказал, что никакой пневмонии нету, ничего нету, это все осложнение после перенесенной вирусной инфекции, что это тяжелейшая аллергия, плюс у нас сейчас весна и все цветет, и вот это все усугубляется, и как бы, что это сильная аллергическая реакция. Вот, и снова дал лечение от аллергии, уже немного, опять измененное, что-то другое. И вот сейчас мы на этапе прохождения этого лечения. Я уже не знаю, что думать. Первый доктор сказал, что мы глупые, что мы не колемся, не лечимся так, как он сказал. Естественно, каждый доктор прав по-своему. Самое интересное, что один доктор на лечение другого говорит, что он дурак,
Второй доктор на лечение первого говорит, что тот дурак. И вот кого слушать, непонятно. Один говорит одно, другой другое. Вот это вот самое-самое сложное, когда принимаешь решение, особенно что касается твоего ребенка и здоровья, тебе хочется как-то и глупостей не наделать, и максимально вылечить его без каких-то осложнений, без вреда. Ну, в общем. Вот. Я уже месяц, вот сегодня уже апрель, 8 число, сегодня 8 апреля. Началось все с конца февраля. Вот весь март и вот начало апреля, вот все мы вот так пытаемся вылечиться. В садик мы то ходили, то не ходили. В итоге вот сейчас уже понедельник. Это уже 3-я неделя началась, когда мы прям вообще вот полностью не посещаем сад. То есть 2 недели полные мы уже просидели. Сейчас 3-я неделя пошла, когда мы не ходим в садик. Вот. И я думаю, что еще всю эту неделю мы тоже просидим дома. И дай бог, чтобы в следующей неделе мы пошли. Я не знаю. Я даю все, как сказал врач. Но она меня предупредила тоже, что это долго будет проходить, это долгая история и так далее. И уже не знаю, что делать. Уже просто приняла эту ситуацию и просто как бы, надо пережить, переждать. Стараюсь делать все, что говорят, все рекомендации. Как-то, кстати. У меня уже 23-я неделя идет, то есть 22 полные, уже 23-я, уже животик такой сильно круглый и заметный, даже с батником уже прямо пузан-пузан побольше, чем с Соней. Я прошлое видео, которое здесь вот на канале выставляла, я записывала историю своей беременности. Что-то я ожидала больше просмотров, потому что мне казалось, что тема беременности и все вот это вот очень сильно популярна. Либо я скучно рассказывала, либо не пришло еще время, либо у меня очень маленький канал, поэтому так. Вот, но, в общем, я буду стараться делиться какими-то моментами, даже для себя здесь отмечать. Как будет проходить моя 2-я беременность. Здесь в колясочку будем обедать. Играешься, малыш? Угу. Сонечка тут взяла с собой коляску. Играется с зайчиком, да, Сонь? Ага. Класс. Так рада, что у нас наладилась погода. У нас такая дождливая погода была в марте. Сейчас просто хочется постоянно выбираться на улицу куда-то и наслаждаться погодой. Пока еще тепло, а не жарко. Знаете, как вот я больше всего переживаю за лето, как я лето буду переживать, потому что Соню я родила в июне, и я помню, что последние недели мне было дико сложно, потому что уже была жара, прям жара. И последние сроки беременности я сильно отекала, и мне прям было очень уже тяжело это носить ее. А тут я буду рожать в начале августа или в конце июля, начало августа, где-то так. И мне еще все... В общем, мне еще носить и носить будет почти все лето. Во второй половине лета только будут роды, поэтому пока еще нет сумасшедшей жары, гуляем. Этот кашель. Я ворону снимаю. Ворону? И печенью давай. Так не видно, надо подальше к печенью. Так вот? Ну, я уже тебя с печенью снимаю. Вкусное печенье? Да. О, вот ворона. Смотри, пришла к нам. Тебе что надо? У нас ничего нету. Может, она хочет кусочек печенья? Дай попробуем. Давай. Да. Оп. Такой ешь? О, смотри, зашло ей печенька. Чипни там еще. Смотри, не пугай ее. Кидай ей туда подальше. Так, сейчас проверим, кушает ли ворона изюм.
А подальше ей туда, подальше так. Опа. А вот еще черная пришла. О. Кушает? Ну, не знаю. Нет, что-то изюм не зашел. Печенька ей нравится, а изюм не очень. Не, она изюм не ест. А давай еще печенье не покушаем. Ну вот печенье она ест. Вот. Взяла кусок и улетела. Ты тоже печенье хочешь? Какая-то красивая, серенькая. Давай печенье не дадим. Печенье не